Пока я иду за призами, чтобы у вас был больше стимул работать и придумывать мира фигуры. Если секундочек, сразу подумайте, кто как умеет двинуться, у кого какая пластика. Буквы. У меня, например, вот такая пластика. Не очень неудачная. Не волнуйтесь, буквы будут легкие, ничего сложного. Все, сообразили, да? Ну давайте начнем. Вы придумали, да, название? Давайте, как будет называться ваша команда на счет 3? Давайте все вместе четверо прямо раз, два, три. «Рой 34» Аплодисменты! «Рой 34», я понял. Итак, друзья, как же будет называться ваша команда? «Сладкий «Сладкий Орликин» Это что-то мне напоминает мое прошлое, меня так раньше называли. Ладно, как будет называться ваша команда? Еще раз мои а Аплодисменты! не сладкие и я не могу время вас запомнить Итак, у нас есть Стой, внимание друзья мои давайте во-первых всех кто здесь сейчас есть быстренько собираемся потому что у нас готовится супер крутой шоу там за сцены правила конкурса очень быстро сокращаются друзья мои у нас три команды ваша задача сделать вот этот блин, логотип три буквы на время. У вас очень быстро. Мега так, крутой логотип, по маршке, не по Давайте не по-английски, а по-русски А у вас оставим. Или по-английски. Давайте по-английски. хочешь. Три буквы, смотрите. Вы буква А, вы буква В, вы буква А. Поехали. Вы в середине. Веселую музыку, включаем веселую музыку. И все дружно поставляем. Прикольно. Я уже, мне уже нравится. Субтитры сделал DimaTorzok Я же говорил, повезло!